В японском языке важно скорее не то, что человек говорит, а то, чего он не говорит. Есть даже специальное выражение, специальное слово «харагей», которое переводится как «умение общаться животом» или понимать истинные намерения собеседника, используя свои чувства. У него первая часть похожа, она такая же, как у слова «харакири», известного вам. И вы можете сразу же спросить, а при чем здесь живот? Все дело в том, что во многих восточных культурах живот – это место, где обитает душа. Именно поэтому, когда совершали ритуальное самоубийство, вспарывали живот. И также, когда хотят понять истинные намерения, тоже используют живот. У нас, кстати, тоже есть этимология слова «живот» похожа на японцев, потому что живот – это жизнь. И кроме того, есть такое выражение «слово серебро, молчание золото». Так что не так уж мы далеки друг от друга.